Смотри, какой корч. Давай его дернем. Вот. Вообще прям на нулевой карте, в комфорте. Вот. Давай. Расстроим парнишу. Что-то он какой-то это, прям не дизель, что ли? Давай. Нихера себе! Всем привет, это Киев Рейсер. Сегодня в обзоре у нас эксклюзивный автомобиль, на создание которого ушло 7 лет. И представляю вам создателя этого монстра, профессора Игоря. Привет, Игорь. Привет. Слушай, расскажи, а почему Франкенштейн? Потому что машина собрана с кучей запчастей разных автомобилей. А каких? Ну, например, блок это Шкода РС, коробка Audi TT, там 28-й Гаррет, тормоза от Porsche Cayenne, ходовка от V6 третьего Гольфа, там салон от Passat B5. Короче, очень много. Но дело не только в том, что он собран с разных машин. Когда садишься за руль этого автомобиля, ты понимаешь, что это монстр. Просто монстр. Слушай, а на каком наддуве Гаррет? Гаррет 1,7 бара И сколько это примерно дает лошадей? в районе 400 лошадиных сил. А мерил на стенде? Нет, только же по мерам. Знаешь, давай как сделаем? Давай по меру ты со мной проедешься, да? Я сейчас прокачу тебя. Давай. И если после этого у тебя останутся какие-то сомнения и вопросы, что я могу объехать твой геттер, тогда мы зарубимся с тобой. Я не знаю, выживешь ли ты после этого. Ну давай. Погнали. Погнали. To wait my turn. Now I got it in my pocket. Now I'm finna let it burn, burn, burn. Now I'm finna let it burn. X try to hit me up though. Bad, you don't know me. I don't fuck with no broke hoe. Hell no, that's all me. Мы приехали с Игорем на трассу, потому что в городе кататься крайне опасно и шанс, что я выживу, уменьшается. Согласен? Поэтому как бы лучше здесь проехаться. Машин не так уж и много, и мне кажется, это лучшая возможность почувствовать, на что способен Франки. Тем более я вот недавно катался на Пашином Эвике, у меня еще остались эмоции, как он валит, и мне интересно, Франки сможет ли перекрыть эти эмоции, удивить меня. Ну давай проверим это. Давай проверим, погнали. Погнали, давай. Вот так вот просто закрывай, да? Так, как тут пристегиваться-то? Прям как на каком-то гоночном болиде. Ну, ты думал, блин, туда и тут. Все? Ну что, погнали, давай. Посмотрим, с чего ты сделал. Что-то мне уже стрёмно. Давай. А это нормально, что у тебя там ошибочки горят? Это же не ошибки, будешь? Это типа АБС, ШМС. Ну ничего же этого просто нет. Ничего не Алькантарочка. спасает. Да. Кстати, Антон Воротников заценил бы. Алькантара, черная Алькантара, из Алькантары Кантара. Пока вроде нормально, сижу как на табуретке. Ну что, ты готов? Ну, вообще-то нет. Давай поспокойнее, поспокойнее. Окей. Живой? Это жесть какая-то, блин. Я согласен. Аж чувствуется, как ее, блин, просто по дороге носит, гуляет. Это она просто выбирает лучшую дорогу, понимаешь? Я спросил поспокойнее! А мы быстрее доедем! От чего ты там говорил, тормоза от Каена? Каена тормоза, все нормально! Ну давай уже на UPG. А, UPG вот здесь? Да, Вот направо. это, да? Это. Это, да, вот, все, останавливаемся. А тормозит-то хорошо. Бля.
Все нормально. Слушай, с днем рождения. Это тебя с днем рождения. У тебя каждый день день рождения. рождения. Вы поняли, эликсир молодости, проехал на франке, и у тебя день рождения отмоталось назад. Понимаешь, а я на рулон приезжаю, люди говорят, да о чем ты, Горёня, что ты нюхаешь, хаваешь. Пацаны, не надо ничего нюхать, хавать, надо просто ехать за рулем и все. Ну ты понял, как ее вот так вот волнисто, шух-шух. После 250 вообще становится такое... Труба, реально стрёмно. Но это полный пи***ц, я вам скажу. Но какой-то Мэвик, какой ГТР, блин, какой Хуракан. А тут, когда ты едешь, эти машины начинают просто вот так вот плавать между рядов, ну там, не знаю, полряда мы плавали, Да, сколько да. там. Ты понимаешь, что если тебя сейчас куда-то дернет на такой скорости, там, в отбойник, куда-нибудь, то все, жопа. Тут же никаких подушек, ничего, никакой безопасности нету. Ну и плюс ты смотришь за рулем кач, который вообще не понимает тоже, что происходит. Да, блин, я же не знаю, что у тебя в голове, может, ты сам Франкенштейн, блин. Честно говоря, назад не хочу с тобой ехать. Дим, можно я назад с тобой поеду, а? На аккордике. А я говорил, мы накажем мажоров. Но это не отменяет зарубы с Геттером. Окей? С Геттером мы все Заруба равно сейчас заедем. будет, да. Ты главное все эти карты повключай. Я включу все, что надо включить. Окей. Сейчас мы попьем кофеечку, Игорь расскажет немного про машину, там более детальные какие-то факты, и потом поедем рубиться с Геттером. Потом я уже купил машину побыстрее, чуть побыстрее. Нельзя снимать. Не, на территории АЗС вообще нельзя снимать. Ну, давай кофеек возьмем, да. Нас прогнали с заправки, нельзя снимать, поэтому мы тут сейчас слегка перекусим вредной шоколадкой и отъедем в какое-то место, где нас не будут прогонять. I flow it like rain, I serve it like Venus, yeah. Maybe this maybe, I sell out arenas, yeah. Out in LA, who really cares what you say, yeah. I'm about to make it, yeah, I'm about to make it, homie, better get out my way. I left my job for the street, crazy as things about. До сих пор меня немного потряхивает после, покатушки. Игорь, реально, спасибо тебе за эмоции. И я тебе скажу, что это ни с чем, наверное, не сравнится. Пока передохнем, позадаю тебе несколько вопросов там, про Давай. машину. Самое вот, ну, такое, в принципе, интересное, я задам чуть позже, а сначала давай вот вернемся к покупке, как вообще вот ты эту машину приобрел, интересно. Я думаю, тоже зрителям будет интересно. Я ее покупал специально чисто для проекта. Купил ее за $1700 во Львове, под Львовом в селе. Приехал сюда и 5 лет строил. Поставил сначала один мотор, он крякнул в процессе заводки даже, не настройки, а заводки. Поставили другой. Это родной был мотор, который крякнул? Не, Это ты тот, уже который, свапнул? да, тот, который свапнул уже крякнул. Свапнул его и при заводке провернула шпонку на коленвале. И А что там за история была вот эта про шубу жены? да, Расскажи в двух словах. Не жены, девушки. Девушки. Девушки, да. История по поводу шубы. У меня было $1000, да? Ну, мы собирали ей на шубу. На шубу мы собирали, у нее было, мы, получается, отложили, было $700. На тот момент с деньгами было так более сложно, скажем так, мягко говоря. Я еще, получается, только закончил институт недавно. И мы в месяц там у нас получалось $50, может $100 за 2 месяца мы откладывали. Ну, типа, она видит, что я горю этой машиной, хочу, смотрю автория, шмио, да. Она берет $700, добавляет мне, говорит, на, 700, у тебя есть штука. Эта штука 700, ты можешь купить себе машину. Я автория, алло, есть, в Львове. Выезжаю, все, в поезд и за машиной. Слушай, ты тогда, наверное, даже не представлял, сколько еще бабок тебе Вообще придется скинуть в тачку. Я даже не то, что я дома всем говорил, типа, мы там, блин, пару тысяч максимум, и это будет ракета. Никто не думал, что надо будет положить Геттер сюда, чтобы она поехала как Геттер. Ты считал, кстати, вот, по расходам, сколько здесь получилось вложить? Ну, получилось вложить за 40. За 40, да? За 40 уже получилось. Но это все планомерно происходило? Это не все так очень, ты стремительно? даже этого не чувствуешь, потому что ты там экономишь на всем, на бензе, на спортпите, на чем только можно, и все, и вкладываешь в машину. То есть, в принципе, здесь где-то твой отпуск, здесь Да, где-то за 7 там лет твой я не был абонемент в нигде. зал, Да. там вот тут вот где-то, например, твой новый iPhone, там где-то еще какая-то шуба новой девушки там или старой, я не знаю.
где-то там в салоне у тебя курточка В кожаная, салоне не одна хорошая. кожанка. Телеплей. Кстати, там насчет и салона. ноут. Да, вот насчет салона очень интересно. Вот это вот вся Алькантара, которая, кстати, Воротников, я сказал, заценит, реально заценит, потому что ты все ей обшил. Он уже ходит везде, тут Алькантара, там Алькантара, Алькантара, реально. Алькантара, Ты да. должен ему прислать, я думаю, он оценит. Какая вот история этого салона? Салона? Как это получилось сделать? Смотри, ну получилось, на тот момент у меня еще не было станции, да, и я мечтал о том, что, ну, все должно быть, так? Бабок на перешить салон, ну, жалко было тратить. Я купил машинку швейную, промышленную, поставил ее на кухне, взял торпеду, порезал, снял лекало. И вот этот шов, ну почему осталась эта торпеда? Вот этот шов, он не идеальный, далеко не идеальный. Сейчас, ну, у меня ребята делают намного лучше, да. Ну, это как память, потому что это самый первый шов, который я вообще пошил в своей жизни. Кач, который качался и не знал, я никуда не ходил ни на какие курсы, я ничего не смотрел, я просто пытался сделать. Я просто очень хотел, бабок не было, а хотелось сделать, вот так и То получилось. есть ты просто сидел себе на кухне, На скуке за швейной сидел, машинкой, купил за решил 75 евро тачку. Алькантару, получается, там погодный метр идет метр 47 на метр. Я купил, сколько там, 2 метра. Ну что, в принципе, вечереет, машин на дороге становится поменьше. Зарубимся, я думаю, с Геттером, да? Давай, Как мы и попробуем. хотели, посмотрим. Давай. Поставлю стоковую карту для начала. Ну, там она чуть ниже стока, порядка 500 сил. Заедем, я думаю, с 80 со 100, где-то до 230 до 250, да? Да. Примерно. И посмотрим, что Франкенштейн ответит Геттер. Давай. Но, судя по тому, как мы с тобой на светофоре стартанули, я побаиваюсь. Давай посмотрим. Но ничего, у меня есть козырь в рукаве. 700 Первая сил. и вторая карта, кроме нулевой. 600 Хорошо. и 700 сил. Ну, заедем на стоке так, а потом заедем на 700 сил, чтобы я понимал. Может, надо продать и купить 700-сильный гаттер? Или Слушай, а надо может это дальше наоборот строить? посаднет тебя взять турбинку Побольше, побольше да. чуть-чуть. Да. Может, давай. И дуну посмотрим. туда 2 плюс. 2,6. 2,6. О, вот Это как было- у Паши в Как у Эвике. Паши, да, на Эвике в Фане. Вот это было бы круто. Ну что, Погнали? погнали, давай, да. Давай. Попробуем. Ну. Давай сейчас подкатимся туда, посмотрим поток. Как только его нету, выезжаем. Я буду слева ехать. Слева. Окей, ты возле забора. Да. Продадутся. Любая дорога закончилась. Влад, забери меня! Я тебе говорю, смотри, а ну мы 250 идем, когда я кричал, смотри. Ну смотри. На дом смотри, ты такой думаешь, сука, ты пил, какое смотри. Так, это у нас была нулевая топливная карта, порядка 500 сил, около стока. А сейчас мы включим вторую топливную карту, это 700 сил. Ну вот и подошел к концу этот максимально насыщенный эмоциями день. Мы, в принципе, сделали все, что мы хотели. Мы подсняли машину красиво. Мы заехали с ГТРом. Я покатался в Франке, понял, что это такое. Сейчас, в принципе, осталось только обсудить какие-то там конечные вопросы, планы на будущее. Ты расскажешь, там что-то пошло не так, пока мы снимали заезд с ГТРом уже в конце. Ну и, в принципе, какие-то мысли, которые там сам посчитаешь нужными. Окей. Ну, короче, смотри, когда мы заезжали первый раз, когда заезд на нулевой карте, я смотрю, я так ухожу нормально от тебя, такой довольный, как кто, думаю, вот. Ну, понимаешь, что, блин, ну, думаю, что 700 сил. Сейчас пойдем, может, ровно, а вдруг я вообще выпрыгну. Ну, такие надежды, понял, такой вообще на эмоциях. Все, блин. Дима садится ко мне, мы начинаем ехать. Ну, типа я раз, два, три, газу, блин. А у меня вместо 1,7, блин, 1,5 надува. Я такой, смотрю, охеревший, понял, блин? Смотрю, ты начинаешь уходить, и просто превращаться в точку.
Я на надув смотрю, а надув падает 1,3, 0,9, 0,5. Я кричу: Дима, смотри на надув. Тут поднимаю голову, дорога закончилась. А мы тулим с Димой 250, дорога закончилась. Я кричу: Дима, дорога закончилась. Он не бросает камеру, сидит, блин, кричит: Влад, забери меня. И я такой, блин, на эмоциях, все, потом мы останавливаемся, думаю, что не так? Я смотрю, а у меня игла, которая в выхлопе за температуру отвечает, которая смотрит, ее просто выплюнула, и там сейчас дырка такая, понял? И просто все лишь. А я уже такой, знаешь, думаю, блин, пипец, что случилось? Я понимаю, что жопа мотору, да? Это идите распишитесь, 3-500 оставьте уже. И я думаю, елки-палки, погоняли, сделали заезд. Думаю, ну ладно, хоть хорошо, что мы проехали, я тебя прокатил от души, именно Да, посмеялись. это реально было от души. Да, так что спасибо, я очень доволен днем, очень эмоционально. Тебе спасибо, реально По круто поводу получилось. планов на будущее, Да, вот как раз хотел спросить, ты все-таки хочешь объехать меня? Да, У нас да. Максимальной карте на Stage 2. Да. И как бы нужно очень нехило постараться, Очень чтобы нехило это сделать. постараться, То да. есть, вот интересно, как ты это сделаешь? смотри, получается, сейчас я снимаю голову, переделываю голову, она будет крутить 8,5, может и 9 Повысишь тысяч оборотов. отсечку. Повышу отсечку больше, чем на 1000. И производительность головы станет другая, потому что другие валы, другие толкатели, максимально зло. Потом форсунки 830-е, 2 топливных бензонасоса. Ну и в принципе мощность уже вырастет там где-то в районе 650 я хочу снять. Плюс поставлю метанол, там 650 будет законно. Но мало этого всего. Надо еще выбросить двери, заднюю крышку, всю жопу вырезать, выбросить и крышу выбросить. Все сделать со стекловолокна, тоненькая она. Она будет легче, ну и плюс стекла тоже выбросить, поставить вместо них пластик. Ну, я думаю, я добьюсь килограмм 850. Меньше тонны и 650 Меньше сил. тонны и 650 Ты сил. офигел? Я Это вообще офигел. законно? Это законно. Я хочу отобрать всех. Ты понимаешь, что это будет, блин, точно меньше 6, и это низкие 5. Это низкие 5, это будет машина еще опасней. Ну, вообще в ней ехать будет еще опаснее. Ну просто, к ней надо привыкнуть. Не, ну ты это делаешь, слушай, планомерно. Ты сначала сделал один конфиг, Да. потом другой, и ты, в принципе, знаешь, чего я ожидать. расту к Ты же не этому. сразу фиганул, блин, туда 650. Ну да. Из-за того, Слушай, ну ты будешь, блин, резко сразу очень много машин обижать. конечно, я И планирую... обижать И их обижать, владельцев. да. Объезжать машины и обижать их владельцев. Я не хотел обидеть, но это жизнь. Выживая сильнейший, да? Да. Очень. Я уже жду, прям чтобы сейчас, блин, дождь пошел, осень началась жесткая, и начинать резать, блин, выбрасывать, делать, чтобы уже к весне только настроились и вперед. Блин, очень интересно. Ну и надув будет минимум 2,2, ну хотелось бы вообще 2,5, 2,6 бара. Больше. Глянь на это. Я не могу это даже не заснять. Как это называется у меня оператор на работе? Ну он заслужил, он сегодня столько пережил, и дорога закончилась, и что угодно. Ты как увидишь, как он кричал, Короче, на.